Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Институт естественных наук СФФО является правопреемником биолого-географического факультета, интеллектуальным центром в области биологии, химии, географии, экологии и педагогики. Текущий год для института юбилейный. Чем живет институт? Каковы дальнейшие планы? Об этом мы поговорим сегодня. Гость в студии Василий Колодезников, кандидат биологических наук, директор Института естественных наук Северо-Восточного федерального университета. Василий Егорович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и для начала разрешите поздравить вас с наступающим юбилеем. Спасибо. Ну вот и вначале очень хочется узнать про историю института. Расскажите, с чего все начиналось. Итак, как, наверное, в исторический ракурс мы окунемся на 101 год назад. Это значит становление Якутской автономной Советской Социалистической Республики, 1922 год. Это связано с именем выдающегося нашего деятеля, общественного политического деятеля Максима Кировича Амосова. Его именем, кстати, назван наш университет. Но это неспроста. 22 год. Он вместе с подвижниками Сидором Бараховым, Платоном Алексеевичем Аюнским был инициатором создания государственности вообще в далеком крае, в Якутии. Да. И вот 22 год. И что же надо делать? В общем, получили статус автономной Советской Социалистической Республики. До Казахстана, Киргизстана еще далеко, между прочим. Грамотных нет людей, учителей нет. И по переписи 1919 года в Якутии было грамотных людей, ну, способных читать, писать как-то более-менее сносно, всего 77 человек. 77 человек. Из них 1/4 женщин. Ну, женщины как-то тоже научились читать. И вот это большая проблема. Нужно развивать республику, надо как-то переходить на индустриальные рельсы, учителей нет. И вот, будучи уже полномочным представителем республики в Москве, Максим Кирович обращается в Академию наук. Он понял, он еще выступал на первом всеякутском съезде Советов. Выступал о том, говорил о том, что нужны знающие люди. Вообще потенциал нашей республики, он не исследован совершенно, и нужны ученые, которые бы это исследовали. И обращается в 1924 году в Академию наук СССР. Обращается к ученому секретарю Ольденбургу, тот принимает его письмо, и в мае уже, ну, он обращается там в апреле, в мае уже заседание Российской Академии наук и Академии наук СССР. И выносит, значит, резолюцию, значит, надо создать особый отряд для исследования потенциала вообще производительного, ресурсов, там, населения вот этой далекой страны Якутии. Ну и вот с 1925 по 30 год изучали 5 лет, 10 отрядов было создано при Академии наук. Ну, основными идейными вдохновителями были Ольденбург, Ферсман, Левинсон, Лессинг, Комаров. Они с разных сфер наук были. Вообще в те годы даже Академия наук не везде была. Мало было учреждений научных. Вообще по стране насчитывалось всего лишь порядка, я вот как-то видел эту информацию, 717, там, может, 720 научных сотрудников, которые занимались научными исследованиями. И вот в Якутии на 25 года организовали такую экспедицию, исследовали, значит, Индигиро-Колымскую часть, Верхоянскую, Оленевскую, Алданский, Вилюйский край, Якутский, ну это центральная Якутия. И
Алекминский. 10 отрядов, и человек там было 380, где-то там, до 400 человек, и из них человек до 100 были наши, ну, местные кадры, так скажем. А это дало большой вообще скачок, результат. Ну, во-первых, приехали большие ученые. Они общались вот по протяжению, там 13 тысяч километров, что ли, было пройдено ими там экспедиционными путями. Этот отряд открыли там хребет Черского, Верхоянские горы, много полезного разного. И о том, что даже ну, какие были у них, значит, задачи поставлены, это рождаемость и смертность, развитие скотоводства, в том числе собаководства и оленеводства. Ну, собаководство, наверное, на собаках ездить надо было. Ага, ну, транспорт все-таки. И народный промысел, ну, вот такие вопросы. В общем, прикладные для культуры, хозяйства. И вот приехали ученые, они разговаривали с людьми, разговаривали с учителями, какие были, в общем-то, обучали их. И в наследие оставили книги, огромное количество книг. От этого началась вот эта наша национальная библиотека имени Пушкина. Сейчас у нас библиотек в городе много, в каждом селе и так далее. Но вот начало положили они. Ну, это первая была комплексная экспедиция по исследованию нашей республики. Ну, потом в начале 52-я, в конце 53-я экспедиция. Ну, это связано с геолого-разведочными делами. Там же алмазы нашли, вот, полезными ископаемыми. И вот экспедиция прошла. Какие-то результаты уже опубликованы были, представлены. Но все равно грамотных людей-то не прибавилось от этого особенно. И вот было принято решение здесь организовать высшую школу. Институт, Якутский государственный педагогический институт был организован для подготовки учителей в Якутии из местных кадров, значит, в 1934 году, 1934. Первым директором, тогда назывались директоры института, был назначен Иван Пудович Жигусов. Этот человек, значит, прошел партийную школу, хотя был больной человек, туберкулезом. Ну, тогда 70% населения Якутии вообще, вот как раз эта экспедиция показала, больные туберкулезом были. Но у него была цель, личная цель, и вообще-то, наверное, и задача была такая поставлена, чтобы здесь подготовить высококвалифицированные кадры на месте именно. И вот в 1934 году, значит, организованы были отделения вначале историческое и физико-математическое отделение. В 1938 году открыли естественное отделение, естественный факультет при этом институте. Ну вот берем начало мы, 85 лет. В этом году мы празднуем в декабре, 15 декабря. Ну и вы всех приглашаю, выпускников, коллег, друзей, соратников. Приходите в нашем культурном центре «Сергеляские огни» с 16:00. Мы торжественную часть открываем. Ну и вы тоже, наверное, будете освещать. Ну вот хочется узнать, сколько сегодня уже, спустя 85 лет после открытия специалистов работает в институте. Дальше идет вот дело. У нас время просто ограничено, Василий Григорьевич. Хорошо. Хочется узнать, чем живет институт сегодня. Я тут хочу сказать еще об одном человеке. Это первый декан естественного факультета в 1938 году. Это первый человек из якутян, то есть не только якут, а из якутян населения нашего. В 1938 году он защитил кандидатскую диссертацию. Он был химик, кандидат химических наук, он стал первым деканом нашего естественного факультета. И этот человек опроверг бытующее во всем мире мнение о том, что
полезные вещества для сельскохозяйственных животных, к примеру, это практическое значение, да, для сельскохозяйственных животных эти растения произрастают на юге страны, в тропиках там и так далее. А нет, оказывается, вот якутские травы, растения, они за вот этот короткий период вегетации, летний период, они накапливают очень большое количество питательных, полезных, витаминных веществ. Вот он доказал. Да. И первый доктор, он уже биологических наук, среди якутян в 1951 году он защитил. Вот такой человек, замечательный человек. Ну вот чем институт живет сегодня? Сейчас какие изучаете направления? Институт, как вы уже представили, институт, он, значит, является правопреемником, вырос из биолого-географического факультета, который был основан в 1960 году, тоже большой период. И институт был открыт в 2013 году. Ну, нам 10 лет тоже какой-то маленький юбилей. Да. А вот из факультета мы выросли в институт, там несколько причин, потому что у нас много направлений подготовки, о которых мы, наверное, еще скажем, и много структурных подразделений. Это ботанический сад, зоологический музей, Центр непрерывного естественно-научного образования. Вот. И вот это словосочетание биология и географически не охватывает весь ракурс наших направлений. Сколько человек сейчас работает? У нас сейчас работает 218 человек. Это научные сотрудники, административно-управленческие, ну, все. Ага. Учебно-вспомогательный персонал и преподаватели. Но если говорить вот о направлениях деятельности, да, какие сейчас, может быть, самые актуальные, востребованные направления, в которых работаете? Вначале я скажу о направлениях подготовки. У нас, в общем, в институте мы готовим студентов в 4 отделениях. Это биологическое, как всегда было, химическое, ну это с самого начала готовили, с 1938 года биологов, химиков. Потом есть у нас эколого-географическое отделение. И есть педагогическое отделение, которое готовит учителей химии, географии, биологии, экологии, вот так вот. И всего у нас обучается в разные годы от 870, вот в этом году 967, по-моему, насчитали, с аспирантами, магистрантами, заочниками, вот почти 1000 человек обучается. Василий Егорович, наше время сейчас подходит к концу. Я предлагаю разделить нашу беседу на 2 части. Очень скоро ваш юбилей, ждем вас в гости. Приходите, расскажете о современной жизни как раз-таки вашего института, ну и как раз-таки сможете поздравить своих коллег. Большое спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Хорошо, спасибо. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.